Сегодня будем солить форель. Солю я ее очень простым способом, и получается очень вкусно. На килограмм форели мы берем 2 столовые ложки соли и столовую ложку сахара. Все перемешиваем и приступаем к засолке. Берем чашку, у меня такая. Беру кусочек форели и обильно ее натираю солью с сахаром. Натираем со всех сторон. И то же самое делаем со вторым кусочком. Не бойтесь пересолить. Рыба возьмет соли столько, сколько ей нужно. Я шкурку не убирала, просто почистила. У меня солится на шкурке. Все, смазали кусочки и укладываю один кусочек и вот так на второй кусочек. Затягиваю пленкой и убираю в холодильник на сутки. В процессе засолки будет выделяться вот такой сок, который нужно периодически сливать. Прошли сутки, рыбу я достала, промыла под холодной водой. Немножко обсушим ее бумажными полотенцами. Так вот, посмотрите, мяско стало упругое, хорошо просолилось. Теперь берем растительное масло и по капельке на каждую рыбку наносим. По чуть-чуть, совсем по немножко, и размазываем маслицем совсем чуть-чуть. Вот такая вкусная рыба у нас получилась. Тут уже порезала на слайсы. Шикарный посол, очень вкусная рыба, не разваливается, упругая, всем советую.